Заскрипела передняя подвеска. Скрипит при повороте руля. Вот руль. Поворачиваю влево-вправо, и такой характерный скрежет. При том, что когда едешь на кочках, также начинает скрипеть. В общем, выяснилось, что скрипят это нижние шаровые. Сейчас разберу и покажу, что с ней случилось. Так, ну вот, добрался я до нижнешаровой. Вот в каком она состоянии. Там все болтается. Ну вот, не слышно. Но она еще и стукает. Есть снятая у меня с правой стороны шаровая. Та тоже все хана. Если слышно, такие стуки у нее. Все, вся изношена. Шаровые проходили меньше полгода. Все установил на место, поставил новую шаровую, и все. Все скрипы и скрежеты пропали. Вот. Теперь тишина, хорошо, ничего не скрипит. Тем, кому поставил, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, и всем удачи на дороге.